Привет! Надоел пломбоб, постоянно висящий над твоим симом? Да, я про этот зеленый алмазик. Сейчас я покажу, как его отключить. Прежде всего, нам нужно включить читы. Нажимаем сочетание клавиш Ctrl-Shift-C и в появившейся строке пишем следующий код, который можно скопировать в описании под видео. Тыкаем Enter. Вводим второй код и снова Enter. И как видишь, пломбоб сразу же пропал. А если тебе помогло это видео, не забудь поставить лайк и написать комментарий.